Кто не знает, кто я? Черная Екатерина Семеновна, председатель Территориального профсоюза города, района, Ганьба. работников жилищно-коммунального хозяйства, местной промышленности и сферы... Ганьба. <решил> и, вам, и ганьба. вам ганьба <решил> Я не понял Тамара, сиди <поте> Я хочу вот сейчас <решил> Я не имею права участвовать в политике Я профсоюзный работник Понимаете? Я не имею права быть в любой партии Потому что члены моего профсоюза Две с половиной тысячи Являются членами любых партий Понимаете? Поэтому я не имею права Я хочу сегодня понять 41 год я возглавляю этот профсоюз и 41 год я была членом бюджетной комиссии. 41 год я держала в руках проект бюджета. И смотрела, как организации мои, которых на учете больше 50 организаций у меня, как они будут жить в этом году. Какие э, средства будут выделяться в этом году? Я ничего не понимаю. Понимаете? Ни комиссии нету. Ни бюджета я в руках не держала. И сегодня я пришла... На пришла на сессию и попросила дайте мне бюджет, проект бюджета чтобы я хотя бы сегодня посмотрела, а мне сказали в органели, а вчера состоялась сессия <сؤال> понимаете, <сؤال> меня члены профсоюза спрашивают, я зашла в кабинет, меня спрашивают меня спрашивают как мы дальше будем жить то есть, то есть я не хочу политики, я не хочу политики я хочу понять, как дальше будет жить город Ви не знаєте, в якому серйозному положенні знаходиться сейчас покосаванка інфраструктура міста. Ніхто не розуміє, в якому положенні знаходиться інфраструктура міста і ніхто там у намі не господар. Мер до роботи буде порядок. Понімаєте? Мер до роботи буде порядок. Все догонять, в принципі. Понімаєте, мужини, сьогодні, надо затягнути